Сергей Есенин, «Буря». Это стихотворение относится к раннему творчеству Сергея Есенина. В нем он хотел показать все звуки наступающей бури. Дрогнули листочки, закачались клены, золотистых веток полетела пыль, зашумели ветры, ухнул лес зеленый, зашептался с эхом высохший ковыль. Плачет у окошка пасмурная буря, понагнулись ветлы к мутному стеклу и качают ветки голову понуря, и с тоской угрюмой смотрят в полумглу. А вдали чернее выползают тучи, и ревет сердито грозная река, поднимают брызги водяные кручи, словно мечет землю сильная рука.